Всем привет! Если у вас дома установлен кондиционер, и вы столкнулись с тем, что в сильную ветреную погоду в квартире или доме слышны вот такие завывающие звуки, то чтобы избавиться от них, обязательно посмотрите это очень короткое видео. Обычно такая проблема возникает с кондиционерами, у которых дренаж слива конденсата выведен прямо на улицу. По существующим нормам в многоквартирных домах это запрещено делать, слив должен выводиться непосредственно в центральную канализацию. Однако далеко не все придерживаются этих норм, ну а в своем частном доме обычно вообще никто не заморачивается с отводом конденсата. Рассматриваемая проблема проявляется из-за задувания ветра в трубку слива конденсата. Особенно это актуально, когда трубка относительно короткая и при этом жестко закреплена на внешнем блоке. Для решения проблемы есть очень простое решение, для которого не нужно вызывать специалистов и которое вполне под силу каждому. Нам понадобится всего лишь небольшой кусок пенополиэтиленовой изоляции для водопроводных труб соответствующего сечения и пара капроновых стяжек. Изоляция надевается на трубку слива конденсата таким образом, чтобы она на несколько сантиметров перекрывала конец трубки. И после чего фиксируется двумя стяжками. В принципе, если диаметр изоляции подобран правильно, то можно сразу закрепить стяжки, чтобы изоляция не раскрывалась. И после чего надеть изоляцию на трубку слива конденсата. За счет гофрированной поверхности отрезок будет надежно зафиксирован. Теперь давайте посмотрим, как это все выглядит в реальной ситуации. Вот таким довольно простым способом вы избавитесь от раздражающих, особенно в ночное время, завываний ветра от кондиционера в доме или квартире. Надеюсь, у вас хватило терпения досмотреть это видео до конца. Спасибо за просмотр. Всем пока!